Итак, давайте продолжим с сегодняшним отрывком в Евангелии от Луки. Я буду читать из нового русского перевода, а вы присоединяйтесь к чтению на том языке, на котором вам удобно. Евангелие от Луки, вторая глава, с 1 по 20 стих. Мы прочитаем этот отрывок. «В те дни кесарь Август издал указ о проведении переписи по всей Римской империи». Это была первая перепись, она проводилась в то время, когда Сирией управлял Квирилий. Поэтому каждый отправился в свой город для регистрации. Иосиф тоже пошел из галилейского города Назарет в Иудею, в город Давида, называемый Вифлием, потому что он был потомком Давида. Он отправился на перепись вместе с Марией, которая была с ним обручена и ожидала младенца. В Вифлееме у Марии подошло время родов, и она родила своего первенства, первенство запеленала его и положила в кормушку для скота, потому что для них не нашлось места в гостинице. Неподалеку были пастухи, которые жили в поле и стерегли ночью свое стадо. Вдруг перед ними предстал ангел Господа, окруженный сиянием Господней славы. Пастухи очень испугались. Но ангел сказал им, не бойтесь, я пришел сообщить вам весть, что принесет великую радость всему народу. Сегодня в городе Давида родился ваш Спаситель, Христос Господь. Вот вам знак. Вы найдете младенца, запеленутого и лежащего в кормушке. И вдруг к ангелу присоединилось многочисленное небесное воинство, славившее Бога и восклицавшее. Слава Богу в вышине небес, и на земле мир людям, которым он благоволит. Как только ангелы ушли от них на небеса, пастухи сказали друг другу, пойдем в Вифлеем и посмотрим, что там произошло, о чем это нам объявил Господь. Они поспешили туда и нашли Марию, Иосифа и младенца, лежащего в кормушке для скота. Увидев его, они рассказали все, что им было сказано о младенце. Все, кто, все, кто слушал, удивлялись рассказу пастухов. А Мария все запоминала и размышляла об этом. Пастухи возвратились, прославляя и восхваляя Бога за все, что они видели и слышали. Все оказалось точно так, как им было сказано. Аминь. Вот такой вот замечательный отрывок мы прочитали. И знаете, среди многих праздничных пожеланий мы чаще всего, наверное, слышим желания, пожелания счастья, когда нам желают счастья, когда мы желаем счастья, и мы уже э, сами глубоко э, ощущаем потребность в этом счастье. Уже на, прот на протяжении 36 месяцев э, в нашей стране много боли и страданий, таких, которые мы раньше не видели в своей жизни, даже за всю нашу жизнь. Мы, нам очень нам очень не помешала бы хорошая какая-то новость. Мы все ждем этого счастья. Но наши желания счастья не являются гарантией того, что мы его найдем. Это рождественская история, это не просто о желании счастья. Это обещание счастья и победы над злом, победы над врагом. Рождество рассказывает о том, как счастье пришло, чтобы найти нас. Послушайте, если вы поймете и примете послание Рождества, вы найдете счастье, которое невозможно э, разрушить, и победу, которая уже одержана. Рождественская история знакома для многих, даже если вы никогда не были в Церкви, это хорошая новость о рождении Иисуса. Как говорил ангел, Я принес вам добрую весть, которая будет большой радостью. Другими словами, именно в Рождестве находится секрет счастья. Сегодня в этом отрывке мы рассмотрим с вами три вопроса и постараемся получить три ответа, которые как ключ находятся в этом отрывке. Первый – почему рождение Христа приносит большую радость? Вопрос. Второй вопрос – как приходит эта большая радость? И третий вопрос – как может, как может получить, кто может получить? большую радость. Итак, мы начинаем с первого вопроса, почему рождение Христа приносит большую радость. Здесь мы читаем в этом отрывке, что в те времена был кесарь Август, вернее, кесарь Август был император, и он приказал сделать перепись населения по всей Римской империи. Каждый человек должен был вернуться в свой город, где он родился. И Иосиф тогда жил в Назарете, это северный Израиль. И для переписи ему нужно было вернуться домой, вернуться в Ифлием, в центральную часть Израиля, это недалеко от Русалима. И он взял с собой свою невесту, которую звали Мария. И Мария, мы знаем, была беременная. И даже в этой переписи мы видим, что Бог контролировал каждую деталь. Диктатор Кесарь хотел через перепись укрепить свой контроль и хотел укрепить свою власть. Но Бог использовал ее для того, чтобы в Вифлееме как раз и родился Спаситель, как было предсказано в пророчестве за сотни лет до этих событий. И в рождении, и в, рожде... в его рождении каждый диктатор, он был бы обречен. Он знал, что там будет обречен... Он... Все диктаторы обречены. И здесь есть утешение. Послушайте, планы даже самых злых диктаторов не могут остановить Божий замысел. Когда они были... прибыли в Ифлием, пришло время Марии рожать, но ни в одной из гостиниц не было свободных мест. Все места были заняты. Вероятно, слишком много людей, много гостей вернулось, вернулись в город для этой переписи, и все гостиницы были заняты. Поэтому Мария, мы читаем, родила Иисуса и положила его в кормушку для животных. Хотя Библия конкретно этого нам не говорит, но вероятнее всего, что он родился в хлеву, где были животные, или в части дома которая относилась, где содержали животных. Но почему это хорошая новость? Как же это указывает нам на секрет счастья? Ответ звучит э, в песне ангелов ⁇ Пастухам ⁇ которым он явился. После того, как ангел сообщает пастухам о рождении Христа, небесное воинство поет такие слова ⁇ Слава Богу на небесах и на земле мир людям ⁇ в которых пребывает его добрая воля. Другими словами, вот что рождение Иисуса делает. Прославляет Бога, приносит мир на землю и Божью благосклонность людям, Божью благодать. То есть те, кто получают Божью благодать, почувствуют его мир, его мир на земле. Когда мы слышим слово мир, мы думаем о прекращении войны, каких-то агрессивных действий, потому что мы очень действительно сегодня в этом нуждаемся. Вся страна в этом нуждается, в этом именно чтобы прекратилось. Но для евреев, а это все происходило в Израиле, слово «мир» означает или «шалом». На иврите оно означает гораздо более глубокое и широкое значение. Когда мы молимся о нашей земле, то мы молимся не только, чтобы перестали лететь ракеты и погибать люди. Мы хотим победы, мы хотим полной победы, мы хотим шалом. Шалом не только внутренний, мы желаем и внешний, э, и внут, не, не только внешний, но и внутренний шалом. Один богослов Корнелиус Плантига пишет о библейском понятии шал, шал, шалома так. «Еврейские пророки называют шаломом то состояние, в котором Бог... Люди и все творение гармонично соединены, соединены в справедливости, радости и наслаждении. Мы используем слово ⁇ мир ⁇ но имеется в виду нечто гораздо большее, чем просто покой души или прекращение вражды или огня между врагами. В Библии шалом означает процветание, означает целостность и наслаждение во всей Вселенной благоприятное состояние, в котором все, есте, все естественные потребности удов, удов, удовлетворены и все природные дары применяются на пользу. Это то состояние, которое вдохновляет на радостное удивление э, своему Создателю, в котором Спаситель открывает двери и принимает с радостью всех своих. Другими словами, шалом ⁇ это то, как все должно быть. Одним словом ⁇ счастье. Ангел объясняет, это то, что приносит Христос. Вот почему Он родился. Здесь мы должны вернуться к началу истории, когда Бог создал человека на земле. Вначале человек существовал в совершенном шаломе. Бог дал человеку господство над всей землей. Человек был отражением Божьей славы. Человек был отражением Божьей славы на земле. Его образом. Человек был Его подобием. Но человек выбрал грех. Он не доверился Богу, а в первую очередь доверился себе, как мы это часто делаем. И как мы поступаем до сих пор. И Божий шалом он был разрушенный. Это то, что мы видим сегодня. Мир был разбит, Божий образ в нас был искажен. Господство над миром, которое Бог дал человеку, было передано узурпатору, было передано оккупанту, то есть дьяволу. Но мы были с ним колорабационистами вместе с ним. Мы через своих мы через свой грех передали собственную землю, собственную душу. И теперь человек, он не имеет этого шалома, который должен был быть. Посмотрите вокруг. Нет ни мира с Богом, нет мира друг с другом. Даже нет у человека мира с самим собой. Человек больше не является целостным. Мы все разбиты. Вместо благословения и радости мы чувствуем проклятие и пустоту. Это корни всего зла, это страдания, горе и злома в современном мире. Грех разрушил Божий шалом. Вот почему рождение Христа приносит большую радость. Есть хорошая новость, о которой пели ангелы. Иисус родился, чтобы восстановить Божий порядок в мире. Но как вопрос он это сделает? И тут мы переходим ко второму вопросу сегодняшней проповеди как приходит великая радость. И снова ангелы нам дают ответ. Он, ангел говорит пастухам в 10 и 11 стихе, обращаясь, он говорит, не бойтесь, я принес вам добрую весть, которая будет великой радостью для всего народа. Сегодня в городе Давида родился вам Спаситель, Христос Господь. Кто родился? Иисус не просто учитель высокой морали – он не просто пророк, один из пророков. Библия не представляет его как такового. Она говорит, что родился Спаситель. Библия говорит, что родился Христос. То есть родился обещанный Царь, который восстановит Божье Царство. То есть Господь, Господь воплоти. И через свои роли Спасителя Христа и Господа он приносит большую радость спасения. Давайте рассмотрим эти три пункта, три формы проявления, как явился Христос глубже. Во-первых, Он Спаситель. Мы говорим о том, что существует проблема, которая разрушает Божий порядок в нашей жизни и в мире. Это наш грех. Мы полагаемся на себя, а не на Бога. Мы думаем, что мы думаем что-то что мы делаем, это приведет нас к свободе. Или мы думаем, то, что мы делаем, приведет нас к свободе. К тому, что мы станем сами себе господами. Но так не получается. Напротив, мы становимся рабами собственного греха. Он нас порабощает. Так действует грех. Мы идем на компромисс и думаем, что это принесет нам счастье что грех можно контролировать. Но хотя в начале действительно так и происходит, какой-то временный кайф, какое-то приятное удовольствие, но это не является настоящей радостью, потому что грех оставляет после себя пустоту. Он превращает нас в рабов. Поймите, Божий закон – это не просто какие-то правила, которые Бог произвольно и бессознательно выбрал. Божьи законы похожи на законы физики больше например гравитация конечно мы можем попробовать э, сделать нарушить закон гравитации например э, сделать шаг прыгнуть с высокого дома и сильно усиленно махать руками пытаясь залететь ведь мы же не обязаны ну, как бы соблюдать закон гравитации мы хотим лететь и Какие-то доли секунды, секунда, две, даже будет очень большой адреналин, будет интересно, но потом это убьет нас. Убьет, потому что э, вы превратились, превратитесь в кровавое месиво, которое будет на асфальте. Вот так же действует в нашей жизни грех. Вот что делает грех в нашей жизни. Из-за нашего греха мы стоим осуждены пред Богом, судьей Вселенной. Мы как сепаратисты против Царства Божьего отвергаем его легитимное и законное правление. Мы решили показать своего рода такой кукиш Богу и его заповедям, его законам. Делаем, что хотим. А конец такого подхода – вечное уничтожение. И тем не менее, поскольку сам Бог так нас возлюбил, Он пришел как Спаситель. А что это значит? Это означает, что он пришел, чтобы взять на себя последствия наших грехов. Он он поменялся с нами местами, как будто после того, как мы прыгнули с крыши, после того, как мы сделали этот шаг, то он на кресте был буквально он сброшен с э, дома вместо нас. Он стал действительно тем кровавым месивом, чтобы спасти нас от нашего греха, за нас и его последствий. Он был осужден вместо нас, чтобы мы могли быть благословлены вместо него. Он родился, чтобы умереть, умереть вместо нас. Во-вторых, он не только Спаситель, а Он еще и Христос, обещанный Царь от Бога. Как мы уже говорили, когда человек был создан, Бог дал ему господство над землей. Но человек потерял потерял это царство, отдал его оккупанту, отдал его сатане. Но Иисус пришел как человек, чтобы победить этого узурпатора, чтобы вернуть царство человеку. На прошлой неделе мы видели, что Бог еще в Эдемском саду предрекал, что семя женщины раздавит, раздавит змею в голову, а змею жалит его в пятую. Этот титул семя Семя женщины относится как раз к Иисусу, рожденному от Девы. Иисус был ужален на кресте, но сатана там был раздавленный. Это был смертельный удар ему в голову. В своей, эм, своей смерти Иисус почувствовал боль, Иисус почувствовал агонию, но этой же смертью был и уничтожен сатана. И Иисус – князь мира. он есть шалом, он воскрес, он одержал победу над смертью и над, те, и над всем, что нарушает Божий шалом. Через Иисуса Христа, через Иисуса Бог восстанавливает свой шалом в этом мире. Господство возвращается к человеку, а именно к Иисусу. Вот почему он назван в Писании последним Адамом. Его царство, оно уже началось, но однажды он вернется и восстановит все состояние гармонии вернет все к состоянию гармонии между человеком и Богом между человеком и творением он родится не только для того он родился не только для того чтобы умереть но чтобы и воскреснуть воскреснуть и править вечно и как мы видели на прошлой неделе это было сказано в песнях Марии и Захарии в третьих он есть Господь в Евангелии от Матфея в истории о рождении Иисуса мы читаем, что Иисус, Иисуса называют Эммануилом, что в, переводе, что в переводе означает с нами Бог. Он является совершенным образом Бога, Богом Сыном. Это означает, что Он является Богом во плоти, Бога человеком. Он пришел, чтобы восстановить образ Божий в человеке, сам родившись человеком. Бог пришел в образе человека, чтобы человек был преображен, чтобы человек был восстановлен в образ Божий. И теперь этот образ может быть восстановлен во всех тех, как поют ангелы, в которых пребывает его добрая воля. И это поднимает перед нами следующий вопрос. Кто получает эту большую радость? Опять же, обратите ваше внимание на слова ангела. Ангела-пастухам, я принес вам добрую весть, которая будет великой радостью для всего народа. То есть Христос пришел для всех. Его, его, пред, его предложение спасения открыто для всех. Хоть мы и виновны, хоть мы и потеряли шалом с Богом и с другими, и даже с самим собой. Хоть мы и нарушили Божий закон, Христос пришел, чтобы восстановить шалом для нас. Но в то же время мы говорим о том, что этот шалом почувствует лишь тот, на ком покоится добрая воля Божья, его благодать. Как же получить эту благодать? Вот замечательная новость. Это подарок, самый большой рождественский подарок всех времен. Этот подарок сам Христос. И Бог предлагает этот дар абсолютно всем. Дар нельзя заслужить. Если тебе за него нужно заплатить или ради него нужно работать, то это вообще не подарок совсем не подарок. Это. Э, но осознайте, подарок является бесплатным для того, кто его получает, потому что кто-то уже заплатил за него. И в этом случае дар спасения, дар восстановления и восстановленного шалома предлагается нам бесплатно, потому что за него уже заплачено смертью Иисуса, но на самом деле его не все примут. В этом отрывке есть контраст в том, что разные люди относились к Иисусу, и в том, и в этом мы видим предостережение. Когда Мария и Иосиф они пришли в Ифлием, они родили Иисуса где? Они родили его в Хлеву. Почему? Потому что все места в городе были заняты. Люди не захотели стеснять э, своих постояльств и себя. Они не искали способов, чтобы освободить место для Христа. Возможно, они не хотели нести какие-то убытки. Тем самым они изгнали Марию Иисуса не из, не из открытой ненависти, которую, например, испытывал к Иисусу царь Ирод. Они выгнали Иисуса просто потому, что не хотели откладывать или создавать какие-то проблемы, какие-то откладывать свои дела или, предлагать, или доставлять кому-то неудобства. На самом деле многие люди отвергают Христа именно так, не потому что они открыто враждебны или ненавидят Его, а просто потому что не хотят отказываться от чего-то, не хотят каких-то неудобств. Описывает ли это ваше отношение к Иисусу? А описывает ли это ваши отношения с Иисусом? Да. Может быть, ты думаешь, ну, я не против Иисуса. Я даже уважаю Его. Возможно, ты даже рад, что, у, что у Него было какое-то место в твоей жизни. Пару раз в год. Какая хорошая религиозная традиция посещать церковь или обращаться к Богу в эти дни – чтобы он не сильно или не приносил слишком много хлопот мне, не требовал от меня слишком многого. Но послушайте, Иисус является царем. И как таковой, он должен сидеть на престоле, на троне. Он должен сидеть на троне твоего сердца, на троне твоей жизни. Он должен быть первым. Христос не осел, которого можно запихнуть в хлеб и вытаскивать несколько раз в год, когда тебе это удобно. Поймите, большинство людей отвергают Христа из-за неудобства больше, чем из-за ненависти. Но результат будет одинаковым. А если Он не на первом месте в вашей жизни, то мы с вами просто сепаратисты, которые отвергают законное правление Бога. Но еще были пастухи, когда появился ангел, они внимательно слушают. И как только ангел сообщил им о рождении Христа, они поверили. Пастухи оставляют все, чтобы пойти и разыскать его, пойти и найти его. Поймите, пастухи были в этом обществе абсолютно никем. Они были ничем. Они были очень бедны, они находились на самом дне этого общества но именно их призвал Бог, именно их позвал Бог, им не нужно было быть какими-то важными, мудрыми или сильными. Все, что им нужно было сделать, это просто поверить, прийти и поклониться царю. И они сделали именно так, поэтому они были среди тех, кто э, на ком покоилась Божья благодать, на ком покоилась Божья благосклонность. Вопрос не в том, сколько Ты имеешь, насколько ты успешный, хороший, сильный или красивый. Вопрос лишь в том, веришь ли Ты? И этот вопрос для каждого из нас сегодня: Пришел ли ты к Иисусу как к Царю, или эм, все еще держишься за, за своих собственных, или ты держишься каких-то своих собственных еще приоритетов? Нашел ли ты для Него место в своем сердце? Или ты слишком занятый? Думаешь ли ты, что это было бы неудобно? Друзья, Христос это не просто а, приятная традиция, о которой мы вспоминаем несколько раз в год. Он Спаситель, Он Царь, Он Бог во плоти. И надо принять Его именно таким. Надо поверить, что Он заплатил за наши грехи на кресте и воскрес в победе воскрес в победе над сатаной, над проклятием. Надо поверить, что он сделал, чтобы восстановить Божий порядок, и что он однажды вернется и будет править как царь на веки. Если вы в это поверите, вы получите лучший подарок рождественский. Вы получите лучший рождественский подарок для себя. Вы окажетесь среди тех, кто получил его благосклонность. Его благосклонность и его добрую волю.